Ну что ж, э -хм. с острова Милос пришла до нас Афродита Любовь и Куханья, которую какой-то скульптор древнегреческий создал где-то приблизно в 100-м до нашей эры. Кстати, я была на острове Милос. И что ты там делала? <связывал> ну, это было еще в прошлой моей жизни, еще в составе дуэта Милос. На самом деле, великолепный остров, куча каких-то удивительных впечатлений, потому что он... Дійсно, очень чистий, він не очень світлий, і там дуже мало людей. що в принципі таке створює загадку загадково круві а, Оксана, Ну а, ти приїхала нещодавно з острова Пасхи. О, Ми да? робили пряме включення. Якщо пам'ятаєте, наскайдв'язку ти була розказувала останні Конечно, новини. А тепер да. з цими новинами вже приїхала сюди у сніданок з плюс один. Дякуємо за це. Ну ось давай а, зараз. Я попрошу наших редакторів і режисерів, щоб вони показали власне ті світлини, які нам передала. Милоска, и ты их прокомментуешь, власне, что с тобой с там отбывалось. Будь ласка. Так. Это не остров Пасхи, это, это Перу. Угу. И это и это называется острова Урос, знаете, почему? Не, не потому знаю. что эти люди, они живут на озере Титикака, притом живут на островах, которые созданы из из вот этих э, ну из камышей, по большому счету. Вот живут Круто. В совершенно в первобытном смысле этого слова. Вот. но мне посчастливилось по пообщаться с ними. Вот на самом а деле эти люди? эти люди держат, держат мои э, открытки ну, <laughs> ну, из сибиритиса. Вот в Перу потому что и они, и они нет, они говорят, слушай, ты так похожа на Шакиру. Вот, поэтому, ну, в принципе, открытки я им, конечно же, оставила, я ага. они остались, Так, это, уже до села пришла, это че -че? я, это я помогаю им строить их дома, потому, а -а -а. Что, потому что они что едят из того и строят. А, -а, -а. а, -а, -а. что это за материал такие? Ну, по сути, это это камыш, их местный камыш. Топтосину, по <свят> А, -а, -а. <свят> Так, <свят> это горы мы бачим. Это горы, это, это Анды. Соответственно, <свят> конечно же, Анды это то место, где находится Мачу-Пикчу. Если чуть повернуть, то можно увидеть Мачу-Пикчу. А Мачу-Пикчу это что? Это высшая точка. Это не, на... не наивысшая Бэты. точка. Нет. Территории. Ну нет. На а самом деле это древнее поселение инков. О это человек, который сделал мне татуировку, потому что я настолько прониклась в островом Пасхи, что я просто буквально, э ну как бы я приняла решение сделать эту я татуировку. Кем разбудь. Я даже не помню. Ого. Просто, просто симпатичная парень. Хорошо погуляла. О, ну чем не Венера, Это тот же остров Пасхи, это вот эти стоканы Называется Моа. Вот, это одна из вот этих платформ, на которой находятся непосредственно сами стоканы. Так, наступна, светлына. Ну, ну це, майже, Что мы это Что вы еще честно. редактор? Какие ну, еще фотографии? Это, это, конечно же, Тихий це, океан. Это до Волочковой, или после Волочковой? <laughs> Нет, это Тихий океан и пляж Анакена. Очень ну, прекрасное место. Это самая известная платформа, на которой находится 15 стуканов ее реставрировали совсем недавно. Это была последняя из mm -hmm. реставрированных. При этом деньги на реставрацию дали японцы. А с какими руками говорят, что около тысячи. Mm -hmm. Так, это уже близко к Это самый древний истукан, который находится на острове. На самом деле, он чем-то похож на моего папу. Поэтому я Я, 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 я даже не знал. Меня в детстве называли истуканом. Но... Правда? А я просто замечу, что этим можно Да, потому что это мы. Это пара, мой новый. Кавалер, mm -hmm. <laughs> один из моих любимчиков, вот один из этих стаканов совершенно, ну, приятно просто наслаждаться. А деле. что там за энергетика? Вот ты близко так стала, ну что <laughs> ты Я не скажу, что не зря это место называют пуп Земли. Вот это там место земли? называют пуп Земли, потому что это самый отдаленный остров из настеленных вообще в мире. Он находится в тихо, глубоко в тихом океане и просто на самом деле очень далеко доб добираться и мы долго, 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 -долго летели. И я скажу, что это ощущается. Это на самом деле ощутимо, потому что, ну... Есть, ну, древние, как бы, конечно же, говорят о том, что на этом острове существует сила мана. Вот я, по сути, ну, по своей мистической э, сущности, поехала туда непосредственно за этой силой маны. А что за за какой еще силой ты поехала? А может, вы, ты курила э, люльку э, миру с местными шаманами, або, как на называют, это все, мольфарами. Это все происходило в Перу, потому что именно в Перу есть листья коки. Кстати, из Перу я привезла вам конфеты У! с листьями коки. От них, от них не имеет язык, поэтому я думаю, что вы себя пробудете. А, а, все а, а какие после всего? я говорю, что не имеет язык оно, ну, окрем языка. Попробуйте. Так, листик А там это дозволено, да? Это то, что дозволено. Это все делают. Почему? Потому что ванда вписана очень высоко, ну, как бы высоко, и там бешеный перепад давления. И мы были на, на высоте 4000 метров. Конечно же, от этого кружится голова. И для того, чтобы прийти в тонус и в отличное состояние, надо просто жевать листья коки. А меня уже повело. И кружится, кружится голова. Почему? Потому что у нас милоская, сучасная, афродита, коханья. Можно так сказать? Тебе часто так называют. После коки я уже тебе скажу, я тебе может, еще и не так назвать. Милоская в гостях. Хочешь поспелковаться, глядя честь, с дам, плюс за один. Зараз мы почуем, кто до нас дозвонился. Ежедневно на канале 1+, +1 а Рома Хсамит, Кава Яковс, приглашает гостей. Вам доброе ранку. Доброе доброго ранку. утро. Назовите, кто вы, откуда вы. Я Ольга из Киева. Очень приятно. Э, у меня такой вопрос. Э, скажите, пожалуйста, что является для вас главным в жизни? Карьера или же семья? Або детка, <laughs> або все равно. <laughs> я, я скажу, что, наверное, я уже достигла того состояния, когда есть ощутимое, ну, как бы, четкое понимание, что, наверное, эти две вещи можно совмещать. Особенно, если есть люди, которые поддерживают. Меня, например, моя семья в том, что во всем, что я делаю в моей карьере, очень сильно поддерживает. А ты расскажи и... коротко про свою семью, потому что, ну, ты в качестве... Ну, сегодня, у, у, вообще, да, у меня есть муж любимый, и, конечно же, у меня есть маленький сыночек, которому ей год и девять месяцев. И поэтому мы так дружно живем, что, ну, как бы, дай бог, на Як самом сена? деле, всем. Жив... Александр. Его зовут, его зовут, Александр, и uh -huh. он великолепный ребенок, совершенно удивительный, потому что года 9 месяцев ребенок говорит великолепно, предложениями он строит, у него есть свое мнение по, по поводу... Ну, наступного раза, может, его венчей заспевает, ему заспеваем, ну, может, его в нашем эфире, а Он уже спевает. поет и поет, мама, милая мама. <laughs> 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 Это так мило. <laughs> Даже не являю, как такой ранней ранний можно без чашечки ароматного Якобс Мунарх, завдала тему Ани Лорак, яка в прекрасном, красивом, счастливом стане, вагит. І на дитинку вона чекає, як мене зізналася в сніданку з 1, +1 вже влітку. Будемо чекати всією країною. Ти вже підняла тему дитинства, так Конечно. молода? Я, я, просто, я просто ну. Очень рада за Ани Лорак, потому что это удивительное состояние беременности для женщины. Мне кажется, что оно, это, наверное, самые приятные воспоминания беременность и э, кормления грудью для меня. Ну, у нас есть звонки и, и и подарунки от Милоской. А, покажи, будь ласка, что у тебя, и сейчас мы поспекуемся. А, у меня, во-первых, во есть монетка, которую я привезла из пикчи Эта монетка обладает сверхъестественной силой, сразу говорю, поэтому ее можно носить как талисман. Ось тут. Ман... Да, вона заряжена. Тому що куплено непосредственно на, на самої горі, вот там, де находиться ага. это древне поселення. Ну Финников. що ж, комусь пощастись, ось цей талісманчик отримати від рук Мілоської. Доброго ранку вам. алло Щоранку на каналі один плюс один, аромок ромак самир якобс запрошує гостей. приз з пікчу від Мілойської. <рес> Хто це буде? алло утро. доброго утра. Доброго як утро. Вас звуть из города Киева. Как правило, первые выходные февраля принято встречаться с одноклассниками. Поэтому вопрос будет в следующей тематики. Не хотите ли вы организовать встречу выпускников или же передать привет своему классу, школе, выпуску? Спасибо. Дякую. Это просто большое напоминание мне о том, что не надо забывать одноклассников. Но больше сейчас, конечно, я общаюсь с ними в сети, но очень их люблю, потому что была старостой. Ну и, конечно же, я вела за собой весь класс. Поэтому класс был успешный, все было на самом деле здорово. Я провела великолепные годы в школе. Но это было достаточно давно, потому что успела, конечно же, после этого закончить еще университет. Но нотки управленческого характера в тебе Однозначно. заложились ну, еще поэтому, там. Топ лидер. Сто процентов, поэтому я веду свою, свою, работу, строю свою карьеру сама, конечно же, с помощниками, но, в принципе, все э, стратегические идеи, это все. Ну, и у тебя есть еще книжка. Я книжка раз, покажу необычная. «Тайна летающей женщины», тоже в тему, так, молодых матусь. Вот покажите, будь ласка, и сейчас глядача-боглядачка отримает э, от с этот приз. Расскажи про эту книжку. Я скажу чем особенно эта книга? Насколько вы знаете, вчера был китайский Новый год. Так. Я лично очень почитаю эту традицию, и каждый год я вкатываю в свой дом 108 апельсин, для того, чтобы э, эти апельсины принесли в мой дом счастье. Так. Ну, конечно же, я выбрала книгу именно на тематику э, древнего Китая, древнего, древнего мира. Э, совершенно удивительная книга, потому что книга рассказывает о э, даосской монахине, которая... Была... Лин Бао. Лин Бао, на самом деле. И история любви с молодым э, императором э, Ши. Вот. Ну, я просто считаю, что эту книгу надо почитать. Мало того, эта книга обладает удивительным свойством, потому что ее можно использовать как гадательную книгу. Например, когда возникает какой-нибудь вопрос. Uh -huh. Вот, просто надо срочно найти Слуха, ну, можно я тебе... открыть на любой странице и найти там. Ну, можно найти. Аллерстыну, так называется, для вида чинить деревянные мостки. Або убить чужим ножом. Просит кирпич, чтобы получить яшму, увезти овцу легкой рукой. Ось потому что это, это действительно древний, древний. Я, я была в Китае. Там uh -huh. удивительно, на самом деле. Я очень рада, что прочитала эту книгу до поездки в Китай, потому что поняла. Чем действительно жили древние? Оксана, у нас ä, практикуется букросинг, а это когда мы ä, меняемся ä, книжками. Злотник подарил книжку Ани Лорак mm -hmm. свою. А эту книжку кому бы ты хотела подарить из наших наступных гостей? Ну... И какую книжку хотела бы отримать и от кого? О, <сохранник> я не знаю, наверное, что-нибудь о путешествиях, потому что я очень люблю литературу непосредственно о путешествиях, а древних каких-то традиций...